Вот второй камин за 9 дней. Почти готов. Облицовка будет у него позже. Высотой 4 метра. Вот такая конструктивная особенность. Особенно с потолком. На этом месте будет висеть телевизор. Вот штраба. Там за стеной заложен металлический каркас, куда будет крепиться телевизор. Две вент-решетки спереди. Одна заборная по правому краю. Вот. Приток воздуха идет с улицы. Вот штраба выходит. Здесь по краю, где штукатурено, идет коренная труба. Шидель керамическая. Вот получается сама штука.